Сердце стучит, не отдыхает, не спит, работает всегда. Мы не думаем о нем никогда. Сердце внутри горит, то замирает, то снова стучит. Как сумасшедшая себя ведет. Значит, пришла любовь. Нежность внутри, теплота. Стучит не одно, а два. И больше нет ничего. Ты превращаешься в сердце и чувствуешь все. Но так бывает не всегда. Рвется внутри струна. А если вдруг сжалась в клубок и в горле стоит комок, значит, способно оно помогать и делать добро. Сердце стучит, не отдыхает, не спит, любит, благодарит, верит, жалеет, грустит. Послушайте сердце свое, что чувствует оно, о чем вам говорит и для чего оно стучит.